Это не заготовка дров, это вынужденная уборка после стихии. В памятном месте у монумента жертвам колчаковщины и в соседнем сквере снова работали ребята отряда «Казачки» имени Героя России Антона Уляшева. Всего несколько дней назад они уже наводили здесь порядок, но после сильного ветра и урагана пришлось вернуться снова. Несмотря на каникулы, юноармейцы не остались в стороне. Вместе с наставниками и родителями они дружно взялись за дело. 4 взрослых с бензопилами и 5 подростков. Всего за несколько часов сквер снова стал чистым и ухоженным, но деревьев стало меньше. Теперь предстоит восстановить зеленые насаждения, говорят участники трудового десанта. Анастасия Копейкина по видеоматериалам Елены Абл. Тара ТВ.